Здравствуйте, дорогие друзья, товарищи, здравы будьте, люди добрые. Русская школа русского языка и я, Виталий Владимирович Сундаков, снова с вами. Не одно десятилетие я просидел у тысячи костров по всей планете. Разжигал я их не только сам, но и видел, как это делают другие люди. В тайге, в лесу, в пустынях, в джунглях, степях, горах, пещерах. Все костры, которые разводят люди, всегда получаются у них одного и того же размера. Примерно чуть меньше метра в диаметре. Где бы и кто бы костер не разводил, какая бы древесина его не кормила, костер везде и всегда получается примерно одинаковым. Собраться и уютно посидеть вокруг костра может лишь небольшое количество людей. Людям чаще всего нужен именно такой костер, к которому можно протянуть ладони, в котором можно, не вставая с места, пошевелить там прутиком или веточкой, полежки или хворост. Невозможно разжечь костер, вокруг которого могли бы уютно сидеть, скажем, 100 человек. Или даже 20. Ведь посидеть люди хотят у уютного, теплого костерка, а не вокруг полыхающего пожарища. Такая вот у меня к вам теплая и, можно сказать, горячая присказка, смысл которой будет понятен чуть позже. А скажу я вам сегодня, в моем сегодняшнем сообщении, об Отечестве нашем и о нашей Родине. Мы часто обращаемся к понятиям Родина и Отечество, часто произносим эти слова. Так получилось, что люди нынче зачастую не видят и не чувствуют между этими понятиями и словами никакой такой вот, знаете, особой разницы. Но сообщаю вам, друзья мои, братья мои и сестры, братишки мои и мои сестрички, что разница между этими понятиями есть. Отечество и Родина вовсе не одно и то же. Это разные по смыслу слова. И раньше наши предки знали их настоящие значения. В традиции славян главным человеком в семье всегда был отец. Как бы люди не любили и не уважали мать семейства, в конечном счете именно отец определял, что семье нужно и чего ей не нужно, что для семьи хорошо и что плохо. Отец в семье представлял собой небеса, а землю в семье представляла мать. В исходной вере славян всеобщим же отцом для всех было небо, а всеобщей матерью для всех людей была мать, сыра земля. Как не любили свою землю наши отцы, деды и прадеды, наши бабушки и прабабушки, главным для них все же было родное небо и родные звезды. Огонь всегда посылается на землю небесами. На небе находится весь главный огонь. Оттуда светят солнце, луна, планеты, звезды. Светят в небе северное и южное полярные сияния. С небес приходит на землю и огонь молний. Костер на земле тоже посланник неба. Он является своеобразным представителем огня небесного, Отца Неба. Образно говоря, костер, вокруг которого, предположим, представим себе, мы сидим, это и есть Отец. А земля, согретая этим костром, это и есть мать. Они и есть отец и мать всех тех людей, что сидят на этой теплой земле вокруг этого греющего костра. Наши предки считали, что сидя вокруг костра, все сидели подле отца, на коленях у матери сырой земли. Рождает все на свете земля-матушка. И во всем, что она родила, есть тепло Отца Неба, искорка неба. Так вот, всякое живое тело на земле содержит в себе частичку, огонек от Отца Небесного. В древности живот и передняя поверхность ног женщины назывались родиной. Ребенок, сидя на коленях матери, сидит на ее родинах. Иначе говоря, он сидит на своей родине. Вот по всему поэтому, по-русски, теплая земля вокруг костра называется родиной или родина-мать. Вот если заключить костер в очаг, так сказать, одеть его в камень, то отцом станет очаг, а матерью тогда будет земля с очагом, заключенная в стены. То есть матерью является дом, жилище, в котором есть очаг. Очаг-отец обогревает дом, а стены и крыша дома не дают залить дождем или задуть ветром огонь в очаге. Мы все знаем, что отец в доме приносит к очагу новое и новое топливо. А мать в доме этим топливом топит очаг и поддерживает в нем огонь. Она не дает огню погаснуть, или убежать оттуда и разгореться больше, чем нужно.
Мать пользуется очагом для приготовления пищи, для сушки одежды, ну, для многих других там, разнообразных нужд. Таким образом, в переносном смысле отец в доме является огнем, а мать в доме есть все то, что этим огнем согрето и освещено. Мать распределяет тепло по дому и создает в доме уют, порядок. Руки отца всегда